Чугунная печь-камин Bonra Black Ingrid, стиль, тепло и удобство в вашем доме. Мощность 9 кВт, идеально для обогрева помещений. Варочная поверхность, готовьте еду прямо на печи. Двойные стенки для безопасности и эффективного сохранения тепла. Изготовлена из прочного чугуна, долговечно и устойчиво к повреждениям. Отлично подходит для дома или дачи, мастерских и гаражей, максимум функциональности. Экономичный расход дров благодаря высокому КПД. Универсальный дизайн, который впишется в любой интерьер. Простота установки и обслуживания – идеальное сочетание надежности, функциональности и экономичности. Она не только согреет ваш дом, но и станет стильным элементом интерьера, который создаст атмосферу уюта и тепла.